каждый стиляга потенциальный преступник. От саксофона до ножа один шаг. Приходи на Бродвей. Проведешь время с пользой. Послушай, Боб, у меня к тебе просьба. Научи стилем танцевать. Здесь нужен драйв. А что, мне нравится. Мы тоже в деревне наряжались, девок пугать. Ха-ха. Так намажемся, люди на улице заикались. Ха-ха-ха. Сам шел. У нас обычно по двое ходят. Моя маленькая выба, не покидай меня. Что все это значит, Малс? Алло, комиссар, это я. А это костюм другой просто. Ты хуже, чем враг, Малс. Ты предатель. А польза кто? 100 человек тебе скажут, что были с ней. И все соврут. Тебе ж только это от нее надо. Чем я хуже? Ну, я ее люблю, понимаешь? Убирайся! Что? Ну, иди сюда. Я тут ходил. Я искал тебя. Мне кое-что сказать тебе надо. Я люблю тебя. Хорошо. Я поцеловать тебя хочу. Где ты опять? Всю ночь была. Не начинай, мам. В стране, где даже нельзя громко чихнуть, чтобы не попасть под уголовный кодекс, он просто танцует. Где тебя я растила? Чтоб ты трусами из-под юбки сверкала!